and it's now official. 2013 was a better year than 2012 as SOS, the champion of that year, moves through to the next round. And now we've got the two champions of 2014 and 2013 that need to dominate through. But let's talk a little bit about that series, Todd. How did you expect that series to play out? Was it as we saw? I mean, it was a pretty much a slugfest. Because you had the prediction wrong? Is that where you're... I got it right. You got it right. Oh, never mind. That's why I gave him... Good try, James. I'll save my jokes. Yeah. You know what? Not everyone's a home run, okay? Next time. Go ahead with your actual analysis. I thought it might be a little bit, you know, faster and crazier games. But overall, yeah, it was... Both players were being pretty aggressive. And in the end, it was cool to see its finish up with Phoenix versus Phoenix and SOS getting the upper end with me finally getting a prediction right. Finally. Every time someone says "and in the end," my heart leaps a little bit. Yes. Так, добавляю еще одну запись. Пол почему-то не записался на гэплей. Like, yeah. Против Рейна. Надеюсь, Ютуба не забанят. To pounce. I mean, it's 2-2. He's getting knocked on the door by those five or six stalkers. He's outclassed in that way, but he knows he has the Phoenix advantage, and he just waits the opportune moment and gets the capitalized attack there. It's well, really let's, good. Let's jump into game now. The Windows 10 game DVR function that we do have here, and it's been fighting us excellent. Ну что, следующая пара у нас Гидра против Дрима. Вот проверим, насколько мои предсказания будут верны. Пока три из трех ставок только одна сыграла. Ну там были ставки на не фаворитов. У коэффициенту это все не сыграло. Вот. Ну а здесь вроде как на фаворитов, хотя Гидра Дрим там по коэффициентам вообще равно. Мару Рок чуть Мару там лучше. Посмотрим, Гидра Дрим основная интрига, Мару Рок, я думаю, что там Мару должен побеждать, хотя Рок иногда удивлять умеет. Пойду, ребят, умоюсь. Хотя вроде какое-то что-то типа второго дыхания вроде как происходит. Ждите пару минут. Смотрите повтор. Two Colossus were attacking the gateways, but it doesn't matter. It doesn't matter. He's got so much firepower. He comes over the top on this fight. It's really hard to call, but these guys did a brilliant job. Thank God for Rotterdam. He's such a good commentator. Pushes in to secure the victory, to push it to game number five, which is super intense. We're going to go there in a second here. We're going to hover on this just for a moment. And there it is, game number five, knocking on the door. The Stalkers are going for the attack. Is it going to be the Mother's Core? Is it going to be the Cyber Core? We can't really tell. Does it get the Mother's Core? That was a big moment. All of a sudden, the Fiends come in. I'm in a zone. He grabs up the feet of the Stalkers. He picks them up into the battle. And this was where the tides turned. And SOS took a deep sigh of relief and said, dollar sign, oh, dollar sign. We're going to stick on this for a couple of seconds more. But really, it's just a formality. Because once you win the Phoenix battle, you have won the war. I think Jeff figured out how to use the Windows 10 game DVR replay as it was meant to be. Yeah. Sheila, what did you think? That was the MasterCard money exchange for the Caster Couch. Yeah, we did great, it. Yeah, much to say on the series, compared to Jeff at least. This was good. There was a bunch of mistakes happening for sure. Of course, that's where you go. I mean, it all passed by pretty fast, but in the first series we had that Oracle opening by... SOS, and he did have the build order advantage, as Todd was pointing out, but then he kind of targeted an immortal instead of... That was a weird call. Are you supposed to either, like, take it slow... That was the team of a weird call of the game, actually. Take it slow and then use the oracles for the main, and then do your timing on the natural, or go straight away for it. Mm. But now it was like he attacked, he did some damage with the oracles on the immortal, then pulled back and waited for the shields to regenerate. He's like, what are you doing? Well, it's one of those, like, I feel like it's one of those, like, snap calls in a PvP where he's like, if I can peel the shields off that lone immortal, maybe I can win this battle. Because keep in mind, he was down in expansion. He was kind of all in at that point. But I can't it ended up being a weird... The problem is he didn't behave like he was all in. He was, like, poking by losing the game, basically. I agree. That was the mistake. I think the Oracle's attacking the immortal was that call where he's like, this will be really smart and creative. And then he was, like, in the middle of it, and he was like, oh, no, I can't do it. Yeah, that happened to me before, for sure. In a PvP? Yeah. Yeah, we've all had in 2010, moments. Against White Ra.
Of course, of all people. let's have a look at the predictions then. So the game and the day, sorry, really started to develop a little bit. And we have a big tie. Wait a second. Guys, my eyes aren't very good. Who's number one? Who is that? Is that... Oh, wow. I think, Jeff, you're at the top at the moment with a lot of other people. But more importantly, Todd. Хрена там у них заруба, все посмотрите. 9 человек одинаково предсказывают с такой большой процентом одинаковым. Просто жестики. Почему, правда, топ-3 такой, если проценты одинаковые, я не понимаю. We will continue to follow this, but so far so good. 84% is not bad. What happened to Nate? With that loss, it put him. It equaled a lot of people out. He's on 5 out of 6. He's crashing and burning. Finally, we've been waiting for this since Poland. Yeah, well, he won't fall that far. I wonder if Tasteless can keep top 3 all the way to the end, where the GG moment is. You say GG moment like there's only going to be one. That's the good thing about Nick is he knows at the end of every game. 10 minutes or at the very end, you've got a GG moment. Let's check in with social media one last time. Remember to hashtag WCS and join the conversations. Hope you guys have been having a lot of fun today because, of course, we are here on the couch. Our next match is going to be Hydra versus Dream. We're going to go straight to that after this little break. Ну что, ребят, остаются 560 самых стойких людей. 322 в часике. Ну что, сейчас заставки и ждем мы последних двух Бу-5. Это ТВЗ Dream против Гидры. Несмотря на то, что по статистике официальной Dream ни разу Гидру не выигрывал, из трех матчей выигрывал Гидра. Я все равно за Дрима здесь, потому что он в Корее тренился, Гидра же еврокореец, так сказать. И хрен знает, что там произойдет. Думаю я, что Dream явный фаворит. И что вот сейчас, пока я мылся, о чем я подумал, об очень важном моменте, каком? О моменте в том, что я ни разу, например, у Dream не видел мех, чтобы он играл. То есть и Мару любит био. Мару, правда, мех я видел и не раз, но полагаю, что не должно быть сверхдолгих ТВЗ, потому что... Тут, наверное, био будет у обоих матчах. Хотя я могу быть. Я еще раз вас всех приветствую и благодарю, естественно, за отключенные отблоки, за подписки на премиум, ну и поддержку моего канала при описании или через плеер. Всем за это большое спасибо. Я про ТВЗ, естественно, но я даже их ТВТ не помню особенно. Если играл в ТВТ Dream, значит он на ТВЗ абсолютно точно умеет мех играть. Может, я не прав, и сейчас мы увидим мех от Дрима, например. Ну, посмотрим. Да нет, пока еще не прекратили они мех там играть. Да я бы не сказал, что био скучнее меха. Desperate hour. We must wield the power of the enemy against them. For we stand once more upon the brink of destruction. Burning Legion,
Today, we retake our homeworld, and with it our legacy. Overwatch не катал, было желание до выхода бета это сделать, покатать. Но потом вышла бета, я посмотрел, мне ее не дали. Мне он ни хрена не понравился. Вот. Как-то не думаю, что это даже к лучшему, что не дали. Нахрен. Тут лот выходит через несколько дней. Ну что, через 3 с лишним минуты начнется базар от комментаторов вокзал. Мы этого ждем с нетерпением, потому что как они набазарятся, начнется игра. Ну что, два матча остается. Dream Hydra, Maru Rock. Так, что у нас на кибете? Давайте посмотреть. Какие коэффициентики-то там изменились. О, посмотрите на Dream, как назаряжали все. Вот, покажу я вам. Даже сейчас. Вот когда я собирался в конкурсе участвовать, начинал только, я туда запилил эту условную ставку уже когда коэффициент был чуть меньше на Дрима. Дил поддержал ваш канал на сумму 100 рублей ровно. Соточка ворвалась. Соточка ворвалась. Спасибо тебе, Зил, братан. Вот. То есть было там примерно равный коэффициент. Но я видел, что на Гидру он был фаворитом по коэффициенту изначально. Я считаю, что это абсолютно неверно. А вот сейчас на Дрима вообще он изменился сверхсерьезно. На Мару тоже меньше стал, чем был, потому что, видимо, все начали ставить сюда. Ну, так вот, в общем-то. Ждем игр, короче говоря. 23, тут 25, сколько я там могу? 25, здесь у нас... Ну, короче, как-то тут вообще печально. То есть 60. Ну да, тут уже провал, даже сотку не отбиваю, если выиграю даже две вот этих сейчас. Как-то не очень. Спасибо тебе, Зил, большое еще раз. Всем привет. Чат у нас коллективный. Так что смотри тут. Аккуратнее. Сегодня 2 числа стрима навряд ли будет. Почему? Потому что буду спать. Вот. Но, может быть, вечером поздно, либо уже завтра во вторник будет продолжение кампании Вола. И, ну, если будут какие-то интересные турниры постримить, буду стримить турниры. А сейчас нужно встать, пройтись тут рядом. Ногу размять маленько. Ну что, продолжается битва. Хочу заметить, что ТВЗ у нас пока не было игр, и сейчас нас 2 ТВЗ ждет. Уже были... Было ТВП, было ПВЗ, было ПВП, не было ЗВЗ, пока и ТВТ. И ТВЗ. Еще раз, два. Три разных матча было, четыре всего, всего и шесть. Вот ты даешь, Зил, в какой зал, не понял. Что за зал, какие ночью залы? Разве что... Пивзал.
Вот. Вот уже тупничочек пошел. Не надо сраться, я думаю, что нахрен. Скажи, близко найдет сраться. Не надо. Не будем. Dario, for you, what's your highlight of the day so far, my friend? My highlight of the day has been that I haven't been disagreeing so much with Jeff. Шоколадочки съем кусочек. Есть кофеина, там немножко нужно дозу получить. 12 вот. На ночь-то как-то нагрузку не очень давать, мне кажется. Хорошего мало. Now, focusing on the match at hand here, before we hear the thoughts from the players, Hydra versus Dream. Nathanius, I know you're a massive Terran fan. Yeah. You've got the t-shirt. In fact, that's why they took him off the cast, so that his bias would change. Yeah. Exactly. And you had to cast the PvP. But back here talking about Terrans, surely you must be really excited to see this guy play, Dream. Yeah. It's pretty conflicting for me. Okay. I mean, for obvious, it's not, you know, it's not a secret, you know. Like, yeah, sure, I love to watch great Terrans. Is he not your favorite up there? I mean, what's your favorite part about Dream's play, do you think? Извините, что тут жру шоколад прямо. So how does that differentiate himself? Рядом с микрофоном. He did it well enough to make it to the top 16 here at the global finals. I mean, personally, when I compare Dream to another Terran, for example, easiest one is Innovation. Not obviously not as not a robot, but he's a little bit more creative with play. I wouldn't be surprised to see him mix it up with the trial. Definitely wouldn't be surprised to see some good. Выгнал на кухню, непорядок. Главное, не практикую какой-нибудь удар на ней. И не заставляй за это близкон смотреть, как бы. Вот, все нормально там будет, я думаю. Близкон, скажи, это важно. Бесконь. I'm just looking forward to the matches because CVT is by far my favorite matchup. But I'm a little bit afraid it's going to be a bit of. Сингер, да как-то предпочитаю я поменьше шоколада вообще. Ну что-то последнее время, ну, сладкого много просто само как-то идет. Ну а так, как бы молочный, сладенький. То есть я не такой отмороженный фанат, который там, ну вот, все вот эти там эти. 100% содержание шоколада, натурально, вот эти килограммовые плитки, нахрен хрень, ну, это как бы. Поменьше, считай, надо, ну, как-то все равно заходит, бывает. Вот. Сейчас вообще какой-то отмороженный шоколад тут мама принесла, видимо, и там на работе несут шоколадки всякие. Альпенгольд, Макс Фан какой-то, мармелад со вкусом колы, попкорн, взрывная карамель. Такое я не очень люблю на самом деле. Вот. Глисты проверялся перед операцией на яйца глист, на протозоонозы. Ничего не было, но вообще нужно много очень посевов делать, чтобы выявить. Но вообще как-то так не очень. Ну, в смысле, вроде как нормально все. Хотя двое животных в доме, это вероятность просто жесточайшая. Даже если они есть, там ничего страшного. Каждый второй человек, даже в благополучных в этом плане странах, примерно с ними
живет в самых благополучных каждый третий. Даже не знаю, какие там из них, но, видимо, Европа там. Киберспейс, сейчас я что делаю, по-твоему? Это моя работа. Получается. Деятельность. Personally very excited about this one, but listening to both of them, I can't help but feel Dream, you know, this kind of creation from SK Telecom, Telecom has now been sent forth into BlizzCon, and they're like, go show them what you've done for months and months and months. Ну что, ребят, 5:47 по Москве. Два бот. Ну, кстати, в графике идут собаки, а? По полтора часа прерывной получилось. Да, блин, да... чертовых 9 часов получается сидеть еще 3 часа, что ли? По образованию. Никогда там не работал, только на практике был. Hasn't been as much of a loudmouth as those guys. It feels a little bit scary, Jeff, to think that Dream was brought on to SK Telecom with promise of being good, to be a training partner for the greats of that team, and now to over 12 months transform into one of them. За ночные переработки бывает тут. От вас все зависит. Но что мне нравится, реклама стала побольше в этом месяце. Уже как за сегодня, как треть в прошлом, от прошлого месяца за один день. Если так весь месяц будет, чувствую, очень неплохо будет. Привет, Бастард, еще раз. Конечно, я с вами, куда я денусь? Про самолеты, викторину, ну давай что-нибудь пили. Только учти, я поршневой в гражданской. Слабоват, да и вообще как бы... Ну, не то, что вообще слабоват, но... Походу, могу многого не знать. Ну, облог, да, пробивает частенько реклама, не знаю, каким образом, но вот самого бывает. Ну, дело в том, что ее еще не было до этого практически. Вот в чем проблема. А сейчас появились эти лифчики, там, бюстгальтеры, еще что-то там, актриса там. Это. Terraform, говорят. I think that's gonna look pretty standard. I mean, people can always decide to throw down T-Rex, which is probably still one of the strongest build orders out there that is, in my opinion, a little bit underused lately, but I don't think Dream is gonna think that's necessary for him to take the match, so I believe that's unlikely. And the Zerg options when it comes to cheese are quite limited nowadays, so... Well, I just had the opportunity to hang out a little bit with Kat, so we get some jokes here, here's some love. He is the... Охренеть простенько. Проут, кстати, летные режимы. Тяжеловато, я не шарю там особо. Это посадочный режим, ну, с посадочным связан, я понимаю, как бы, но что именно, я точно и не скажу. Come up with something. You don't necessarily need to reinvent the wheel, but you should throw a couple of weird moves out there to throw them off. What possibly could catch you done? Чуталис тебя предупреждает. To rattle a couple of things off. So creative. But the weird thing is, I feel like for ZBT when you're playing against Я-то не гуглю, слышно будет. А на телефоне интернета у меня нету. I agree, and especially if you're not practicing with people on like an insanely high level like Dream. Let me make my point.
The thing is, if you have a weird build order, it can go so bad so quickly, because if you make one mistake in the early game where the Reapers or Hellions do a little bit of damage and you deviate it from the standard build, you just die right away. Like, yeah, well, I agree in spirit, but I do actually think there are things you can do. Не, ну если Илюха будет участвовать, тогда это имба. There are a couple of things you can do, but other I do agree as far as the matchup goes, it's probably one of the least cheesy ones in terms of build diversity. Yeah, let's have a look at the predictions then for us four and also the commentary team for this one. Where have we put our alliances? Everyone but Todd has chosen Dream. Todd has faith in Hydra. В таких аббревиатурах я вообще тенниска. А, о. Ну, Илюха сразу. Isn't Todd at the bottom of the prediction? He is, he is. He's looking to turn it around. Do I need to say more? No, you don't. Okay. Yeah, I mean, so you did pick your teammate, though. That's kind of interesting, right? Well, I personally think that the problem here is that Hydra, as good as he is, he doesn't have... Короче, посмотрю за вами тогда. ...explosive enough or weird... ...в ESU. ...like Violet strategies, you know? He doesn't have life slings. He's better than most Zergs, sure, but he's also not going to throw out, you know, in my experience, what I've seen, a crazy Nidus build. He's going to play straight up, and I think straight up, Dream's going to beat him. Okay. All right, well, I think we all agree that this is going to be a very difficult one for Hydra, but... Yeah? You got the nod we all agree? Do we all agree? Sorry? I shouldn't speak on behalf of you, but... Let me think about it. Friendship? Friendship? Yeah. Yeah. Okay, yeah, we, Sean, so I think I'm okay. on the same page. Okay, so we do all agree that this is going to be a difficult one for Hydra, but how difficult is it really going to be? Can he put up a fight against Dream? It's going to be a hard one. It's time to go for the commentary team in the 57th round of 16 match. Thank you very much. With Hydra here, a man who has embraced the WCS culture. Зил, кстати, частенько стримит. Раньше стримил. Симулятор я даже пару раз смотрел как-то. А Илюха просто не стримит симуляторы, пока он не симулирует, а реально сидит там. Так что вот так вот. Get into it. Game number one on the way for our first CVT of the day. I am excited for this one. One of the best matchups here in StarCraft 2. As Dream and Hydra face off against one another. Ну что, начинается StarCraft. It's our blue Terran representing SK Telecom T1. It is Dream. Dream has won $55,000 in his StarCraft 2 career. 36 of which is here. Wow. Рекламку пилил. Very well with SK Telecom, that's for sure. And then up to the top left hand corner, we have our red Zerg representing Team Root. It is Hydra. An MSL winner in Brood War. He's won over $150,000 in his career. 63 of those were in Brood War, 88 in StarCraft. So definitely doing a lot better than StarCraft. Ну что же, Прокси Рипер от Дрима пошел в первой игре. КСМ-ка строится, 8-8-8 называется этот билд, получается. Так, примерно выходит. Гидра пришел на разведку, понимает, что здесь творится. Пул первый в итоге у нас заказан. Это гораздо лучше, чем если бы он хату заказал. Sorry, for Hydra, that he thought might be the location of this barracks. So this is very, very clever by him. Hydra is going into the series with a 3-0 record over Dream. He's never lost to him, but all of those games were last year. And that still gives him a bit of confidence, you know. I had the chance to speak with him before his match, and he told me that Zerg versus Terran is still his favorite matchup, and he's got confidence from always beating Dream. In the past, he thinks that Dream style is... Most of the time great in early games with very good micro later on when you have to split marines and all that. So he's very well aware of the strengths and weaknesses of his opponent in this case. Sergey, don't forget guys to go on Twitter and hashtag Dream or hashtag Hydra. Ну что же, реперочек летит уже. 8 лингов в продакшене. Добывает гидрогаз, то есть мув будет тоже достаточно ранний заказан. Дриму придется сейчас выходить. Не придется, но... Это, собственно, он собирается делать. Нужно заказывать факту на выход в геликов. Well
Лингов уже много, мув заказан. Рипер второй здесь уже, готовы вдвоем просто распаковывать там лингов всех. Ломать им щи. Ну что же, дэмэджа много наносит риперами сейчас. Хати у нас Дрим. Очень скоро уже нужно будет улетать. Чувствует ли тайминг мува Дрим? Я думаю, такого уровня игрок обязан чувствовать тайминг мува. ЦЦшка пошла сверху, понимая Дрим, что ну снизу ее очень опасно заказывать. Ну что, десяточка лимитов плюс сейчас Гидра, но по рабам-то 20-23, это для Зерга не очень хороший расклад, естественно, потому что сейчас уже будет второй мул, экономика у Дрима хорош, но за счет того, что хата снизу и уже готова, а тут еще будет орбиталка морфиться некоторое время, естественно, Зерг выйдет серьезно вперед по рабочим, что сейчас и происходит. Ну что, ЦЦшка вылетает сейчас. Но Линги не согласны, походу, что поносил. Нет, Линги согласны. ЦЦшка сейчас сядет. Третью хату Гидра уже запиливает. Ну что я могу сказать здесь, ребят? Намечается дропщик. Старпорт садится на лабу. Дропщик летит по рабам 29-35. Опять же, это для Зерга не очень хороший расклад, потому что стандарт, напомню, это превосходство в полтора раза. 30 на 45 при на рабочих. Вот это стандартный расклад. Ну, здесь игра в принципе нестандартно складывалась. И две минки, два рипера сейчас. Дропщик идет, кстати говоря. Нет смысла здесь дропаться. Риперы пошли, минки копаются тоже. Успели закопаться, между прочим. Залп по рабочим и по лингам. Проходит медивак, улетает рипер. Успел дропнуться, минка нет. Рипер проверяет, что происходит. Спайр пошел сейчас. И Дрим видит спайр сейчас. А что за хрень-то? Фига себе, Гидра так нагло действует. Мне кажется, что это не совсем верное решение с его стороны. 4 гиллиона плюс банша вперед выдвигаются. Стимпак заказывает Дрим. Нет, он не в мех играет, он в био играет. Но я почти уверен был, что так и будет. Минка до сих пор жива. Минус 3 дрона, а гиллиончики приезжают. 4-5. И здесь проблемы тоже. 6-7, уже 8 дронов точно погибнет. Здесь гиллиончики начинают лингов атаковать. Ну и 3 живут. При этом все с баншой приходит вперед. У нас уже Дрим. Баншу лучше подконтраливать. Инвиз готов? Нет, есть вообще инвиз? Даже если есть, то есть оверсир. Ну что, эволюшена нету, как правильно говорят комментаторы, ни одного. Это значит, что скорее всего все-таки Дрим решил... Точнее, Гидра решил на тупого, сейчас я бы назвал это так, сыграть. В смысле на тупого, в том, что типа спалил спайр, типа сейчас, ну это Mind Games называется. Короче говоря, обманывает, типа я спайр показал, оппонент будет думать, что это обманка, я по-другому буду действовать, а я в тупую мутку настрою. Но зачастую это не вкатывает, и вот сейчас уже туретки у Дрима везде, уже 1-1 пошли грейды, хотя тут 1-1 не сильно отставать будет. Да и лимиты у Гидры хорошо. Вроде вообще все хорошо у Гидры пока.
Напомню, что по статистике Dream пока не выигрывал у Гидро официальных матчей, 3 проиграл, но это было в 2014 году, посмотрим, что в 2015 будет. Как по мне, так Dream здесь все-таки фаворит. Ну что, мутка тут харасит очень серьезно. Но Марики много муталисков уже забирают. Что-то Гидра как-то провально здесь прохарасил. Взял из 8 4 муталиска. Потерял на такой стадии. Это на самом деле действительно провально, правильно сказать. Плюс 1 на мутку, 1-1 линге. Четвертый хаты пока нет. Зерк вот сейчас в левом нижнем углу, вижу, дрон поехал ставить. Но лимит это практически одинаковые становятся. Сейчас щиты будут. 1-1 скоро у тирана будет. Минки по две штучки строятся. Армори для 2-2 грейдов, кстати говоря, вообще тайминг идеальный фактически армори. Если ресурсы будут, если Dream не завтыкает 2-2, сможет сразу же по готовности 1-1 заказать. Это будет хорошо. И третья ССЦшка начинает добывать. Ну что, бункер депошки на третий, чтобы перестраховать. Сейчас хорошо ставится. Два два грейды пока не делаются. Забегание лингов на третью. Почему-то Dream вместо того, чтобы нормально 4 марика в бункер посадить, сажает всего 2. Бункер падает. Забегание очень удачное со стороны Зерга. Dream идет в контратаку бессмысленную, потому что ну тирану на два фронта контролить, но это просто нереально. Сплит, конечно, жесткий, но беллингов здесь много, и муталисков много, и лингов много. Все нахрен разваливается. Dream еле-еле отбивает свою третью. Пирабан, кстати, ситуация все равно почти одинаковая. Очень неплохой залп сделали минки там вот в один момент. Был такой. Муталиски начинают фокусить медиваков. Новые-новые марики прибегают. Dream медиваки очень слабо как-то законтроливают сейчас. Залпы новые минок идут. Все, без медиваков тиран. Гидра пришел и поломал. И на третьей опять ничего нет. Ну что за идиотизм такой происходит? Контроль слабый у Дрима. Гидра тут уже почти что взял эту игру. 82-132. Судя по всему, 1-0 в пользу Гидры будет. Атака только без армора заказана сейчас. Третью ЦЦшку сажает заново. Здесь четвертая хата уже. Просто на ровном месте. Куда-то пошел. Вместо 4 мариков 2 посажено почему-то в бункер. И опять до сих пор 2 сидит. Тут какие к черту 2? Ну что, какой-то код, что ли, там? Машинный там у Дрима. Криво работает. Я не знаю. 2-2 грейды у Зерга тоже делаются. Гидра шатает мейн. Реактор падает на старпорте. На бараке тоже, наверное, сейчас уничтожен будет. Марики на стиме бегут, но реакторы уже не спасти. Нужно восстанавливать, нужны туретки. Беллинги взрываются. Короче говоря, 152-101 по лимиту. Конечно же, это еще не вечер, но здесь в этой игре все очевидно. Dream пишет ГГ. Уверенная победа. Уверенная победа Гидры. Вот сам Гидра насливал мутки, потом Dream куда-то поломился и отдался. А потом на контратаке Гидра, как-то у Дрима Марики все не в куче. Странное, в общем-то, был контроль и развалился в итоге. Close it out. I don't even think there was
particularly any mistakes in terms of build order. It's just like the entire game, Hydra played better. He always knew what he was up against exactly. And that opener, I guess, that initial opener, maybe putting him a little bit behind, but in the end, it's really like from the mid game where I don't think he should have moved out against these links. He should have just been back at home ready to defend. He didn't see it coming. And against somebody like Hydra, you can't have that kind of mistake ever happen. It's just like when you play against Life, you know, like if these links get in, you're going to be in trouble. And in this case, Dream just wasn't ready. Yeah, he has good map awareness. And on a map like Terraform, you're almost always going to get backstabbed if you do move through the middle of the map like that so nonchalantly. And like, yeah, I've got a cool army. I think I'm going to be able to do something over the other side. No, probably not, because Zerglings have speed, and they're pretty, really fast. So it's quite the good tool for counterattacks. But anyway, looks like we're getting into game number two here. It will be Moonlight Madness. Platinum, это моя... Это мой... Моя работа. Моя деятельность. Это главный турнир. И как я уже сегодня говорил, если здесь не до конца стриминг, то тогда это не очень просто. Вот. На данный момент стрим идет 13 часов 7 минут. Посмотрим, сколько пойдет он всего. Голосовалку запилю сейчас. Since he scouted a proxy, so this time, if he doesn't scout for it, if he goes for a little bit of greedier builds with a hatchery first, maybe even with an extractor after and then a pull, I'm gonna be able to do quite a bit of damage here with my proxy Reaper. And so far, Hydra is pretty much looking like he wants to go for a hatchery. Mm-hmm. Yeah. То же самое сейчас делает Dream. Расчет, видимо, на то, что Гидра будет уверен, что второй раз такого билда оппонент его делать не будет, но Dream будет. He's gonna drop down an extractor immediately. I think he realizes that if he holds this here decently behind this having speed, he's gonna be detrimental to have some counter-attacking capability, shutting down these Reapers completely. He doesn't have vision of that, actually. He doesn't have vision of it because of the creep not granting. Dionix, спасибо. Бункер сейчас ставится рядом с крипом. Прекрасно видит Dream, что происходит, но пула-то нету. И репера начнут сейчас нарезать от Дрима. Боюсь, что Зерк может получить критический дэмэдж. Ему нужен какой-то чудо-контроль здесь, я не знаю. Будет ли у нас чудо-контроль от Гидры? Сейчас посмотрим. КСМ-ка тоже идет помогать здесь напиливать. Сейчас она тут так напилит всех. Но КСМ-ку лучше не отдавать. Почему? Потому что она должна бункер вычинивать, очень скоро будет. Хорошая контроль от, сейчас от Гидры. Он... Всех дронов пока спас, заказывает спорки. Одного потерял. Здесь у нас газ заказан. КСМ-ка сейчас упадет, скорее всего. Не надо терять КСМ-ку. Ну, будет без починки бункер. А без починки бункер не так хорош. Риперы продолжают нарезать. Линги падают. Нет, линги не падают. Сейчас начнут падать и линги. И может быть и дрон еще погибнет. Лингов нужно новых много заказывать. Хороший контроль от Дрима, дэмэдж он наносит уже серьезный, парабам уже впереди. Хотелось бы еще бы явно ему дрончиков фокуснуть парочку, но пока не получается. Спрыгивает на вторую, здесь вообще ни хрена нету. В бункер садится, нужно продолжать харасить, но Дрим решил отрегениться. Вот третий рипер, с тремя уже можно королеве проблем создать здесь. Против трех риперов она не готова разбирать. Падает один из лингов, падает дрон. Еще линк падает, мув делается сейчас, но не скоро будет готов. Так, бункер, садятся репера. Контроль замечательный, парабам 18-12. Бункер продается сейчас Дримом. Нужно улетать, улетает. Лингов всех забирает, просто по потери. Вот покажите нам, 0 юнитов потеряно у Дрима. Это абсолютно очевидный момент. Тут первый рипер падает на королеву, позарился сейчас. Не надо на королеву зариться. Королева она такая.
На королеву только король может. Или туз козырной. А реперки валетики, они так стреляют своими пушечками. Гусары, короче. Утренняя тема пошла. Но здесь на этой карте великолепнейшая позиция есть, на которой риперов не достать. И с помощью которой просто унизил Innovation Zesta. Я думаю, вы помните, как до пилона он достал. Полетел Мазеркор, полетел Сталкер. И пришли 6 мариков, просто распотрошили все. Врач-психиатр пришел в чатик. Даже. Ну что, гелиончики тут нарезают лингов со стороны Дрима. Очень-очень много. По рабам 26-30. Вообще печально, но в прошлой игре тоже не ахти по рабам для гидра начиналось. Но в итоге он вырулил. Но здесь-то еще и даже лейер не скоро будет. Так, соточка на Сбер приходит от Дмитрия Михайловича. За стойкость. Спасибо тебе большое. Стойкость проявляется. Ну что? Минус одна королева. Передроп на вторую пошел. Лучше не рисковать, не терять медивак. Дрим понимает, улетает. Лимита больше. Тут планомерно он выводит свой плюс эту игру. И сейчас хелбат пуш будет. Гидра использует единственный шанс. Это Нидус сейчас. Он будет запилен в районе 12. И, кстати говоря, опасная ситуация этот Нидус. Отменил Нидус? Я чуть не понял. Отменяет. Отменил, по-моему, Нидус. Гидра. Ну что же. Хелбат пуш имеет место быть. 6 роущей заказано. Марики пролетают. Гелена прилетает с викингом. Атака пойдет сейчас. Рипер танкует. Куда ты там танкуешь с вариками? Первый роуч выходит. Викинг тут вообще центральный просто фраер. Он самый большой ДПС вносит по праву. Поэтому он может себя главным считать. Да, наверное, по званию он там и главный. Вот. Но какого черта это интересует сейчас меня? Когда такая дичь происходит? Рабочие падают. 41-32 по рабам в пользу тирана. Нидус будет уничтожен рабочими. Не успел доделаться. Медивак лучше не терять сейчас. Один потерян, второй живет. Нидус дальше еще пошел. Здесь депошка, Нидус не видит. Ой, ребятки, сможет дома там отбиваться-то? Я не понимаю, у нас Дрим. Боевого-то лимита гидры, ой-ой-ой, намного больше. Минки, 2 штуки, правда, уже есть. И эти минки могут решить. Так, выходят роучи. Минки нужно копать. Есть хелбаты, есть мародеры. Минки на рампе копаются. Пытается камни пробить здесь Дрим. Нужно ли ему эти камни пробивать? Минки хороший залп делают. 2 роучи минус сейчас. КСМки выходят. На мейне здесь медивак потерян, но юниты нарезают рабочих. 5 уже упало, здесь 8 упало, но проблема в том, что у Зерга-то экономика и так слабейшая, у тирана она какая-никакая. Есть сейчас великолепный залп минки, роучи продемеджены все в мясо, бункер с 2 мародерами появляется. Роучи проходят дальше. Линги разваливаются, высаживаются мародеры, 63-55 по лимиту. На стимпаке Дрим сейчас просто отбивается, все разваливает, 1-1 счет. Становится уверенная игра. Ну что, 1-1. Ну хоть игры не дико долгие.
takes way too much damage, finds himself behind, goes for a desperate build, which in this time around just didn't work. And moving into the Windows 10 game DVR replay here, you can already see the moments at the start. Это оскорбление. Не надо материться такую рань. Алиса не любит такую хренатень. I mean, if we were able to look at the resources lost tab at this point, he's lost so much just in Zerglings alone. Тутарис, доброе утро. Я бы не сказал, что для меня оно дико доброе, потому что, ну, подустал уже. А вот сон будет добрый, наверное, сейчас просто вырубит конкретно. Блин, с Чарликом надо вставать, в обед гулять будет. Ё-моё, это ж уже скоро получается, в 9. Если в 9 лягу я, ё-моё. Ну ладно, разберемся там. Nidus is safe house. I always thought it was a cool idea in the past. Just put a Nidus behind your mineral line, and if you get dropped, just shoo them into it and just hide them. Русификатор, спасибо тебе на добром слове. И всем спасибо за внимание. Ждем третью игру. Показывают спонсоров. После этой игры еще одно то. После этого матча, прошу прощения, еще одно ТВЗ будет. А именно. Мару против Рога, тиммейты. Тиммейта 2 будут играть. Чего башка Я думаю, тут многие с начала стрима, потому что не все выдерживают до такого времени стрим. Интересно, как будет 6-7 числа расписание выглядеть. Ведь там же они будут подстраиваться под свое время тоже. Там офлайн будет турнир с залом. Как бы боюсь, что еще более неудобное может время быть. Ну, надеюсь, что все-таки хотя бы так же примерно начнется все. Но там меньше игр гораздо будет. Здесь у нас 8 игр, а последние 6-7, наверное, я полагаю, будет как? Четвертьфиналы в один день, полуфиналы, финал в другой, как бы так. Took a third base just before the 6 minute. That's usually his go-to build, and then drop down double evo. Ну, честно говоря, меня удивляет, что третья и четвёртая. А, нет. Вру. Куда я, блин, смотрю? Just plays solid ZVT. That's, I think, what Hydra wants overall here. He doesn't need to play fancy. He doesn't need to play risky or do special builds. The catch tried to talk about this a little bit, you know, and against Darren, it's really hard to try. Третье, четвертое, ну, по 15 тысяч долларов, я не понимаю. Я не понимаю, почему на таком, блин, гигантском турнире нету матча за третье, четвертое место. Ну, вот, на чемпе мира это по футболу есть, например. Ну, ладно, при чем здесь вообще футбол? С другой стороны, ну, так. Lucky No More. Привет себе, опять же. Во сне до Терков за город в багажнике возил. Хороший сон. And then one later on, so now maybe it's time for a little bit more of a regular game when nobody takes damage very early on. We're seeing that a lot of people out there favoring Hydra to win this one. A lot of fans that he's accrued over the year, that's for sure. As he did embrace the culture and everything about America and learn English so fast. I mean, he lives in California. He's definitely
Ну что, линги выдвигаются. Hydra is the Wonder Woman to Paul's Captain America. The Wonder Woman. Maybe he wouldn't like that. I'm sure he'll love that one, yeah, that would be funny. But the full wall off does finish up here for Dream. Орбиталочки у Дрима. Точнее, вторая орбиталочка ставится. Фактай. Так, запилен бункер. Майрики прибегают. КСМ-ку сразу напаливает. Тут зерговская угроза. Куда один Марик с одной... А, нет, два Марика с одной КСМ-кой. Одного Марика кидают, он вокруг депошек там оббегает. Второй прикрывает, КСМ-ку тоже подпиливает. Марик сейчас упадет, но ценой своей жизни он выигрывает драгоценнейшее время. И линги все демеджные, в итоге им тяжело здесь Марика забрать. Вот он их сейчас углы срезает, но реген-то быстро идет, там 4, прикиньте. 4 одновременно линга регенится. Пытаются Марика забрать, не так-то просто. Это Джонни Рико, ребята. А с Джонни Рико шутки плохи. Он жуков не любит, сами помните. Второй парень явно не Джонни Рико был, но... Помог он за него. Отомстил в итоге. Прохладные истории кончаются. И гелиончики поехали вперед. Ну что, приезжает один Гелион. Где второй вообще Гелион? Что-то он там отъехал поискать. Медивак строится, сейчас слабо ставится. Армори не наблюдаю. А, это минки уже, то есть сейчас передропы с минками пойдут. Выход будет в био, видимо, от Дрима. Сейчас на бараке лаба. Ну не для стимпа. А, для стимпа? Какой ранний стим, посмотрите. То есть, наверное, здесь как-то Дрим агрессивничать собирается пораньше. По рабам сейчас ситуация более похожа на стандартную. Но опять же, 45-34. 45 на 30. Там 31 в среднем нормально. Но не на 34-35. Это для тирана хорошо. Ну что, летит дроп, две минки там и два Марика, наверное, сидят. Готовятся сейчас принимать Гидра. И уже там Оверсир запиливается, лингов миллиард, три королевы. Я думаю, что сюда нахрен дропаться не надо. Я думаю, что Дрим так и... Нет, Дрим нафиг в наглую врывается. Минка копается раз, минка копается два, залп! Как она не успела стрельнуть-то, не понимаю. Вы видели, что сейчас Гидра сотворил? Чудеса на виражах. Минка сейчас стрельнула в рабочего, который заказал спорку, и в итоге выстрел пропал в никуда просто. Только линги с плэшем погибли. Ну что же, прикольно. Ну что, идет контроль геликами. 72-65 по лимиту. Бараков, конечно же, задобавляет Дрим. 1-1 чуточек раньше, чем у Зерга. И что мне нравится в Гидре, что он, блин, так четко грейды делает, конечно, не отстает он от Дрима совсем. Ну, тут оба красавцы. Минка копается на третью базу. Залп сейчас пойдет, но по лингам вместо рабочих, ну... А кликом-то надо было как-то законтролить. Вот Дрим тут сверх наглеет гелионами. Еще и медивак этот на красном ХП не теряет. 15 дронов заказывает Гидра еще. По рабам сейчас вперед, естественно, вырвется очень серьезно. Пока не вижу армори от Дрима. Очень странно, так как 2-2 уже скоро нужно заказывать. Или оно было уже. Не обращал внимания. Надеюсь, что было. ЦЦ-шка садится. Ну что, 8 муталиск. Первые муталиски пошли у Зерга. Тем временем тиран выходит на третью ЦЦ-шечку. Вот она начинает понемножечку добываться. 59 КСМов на 79 дронов.
Армори заказано, но я думаю, что уже будет готов. Да, 1-1 готов, армори он только наполовину там. Ну, завтык, безусловно, Зеркс может нагнать, если по КД закажет 2-2. Но тут еще нужно по КД после армори заказать тирану грейды. А Дрима выход идет в центр одновременно с дропом. Муталиски около третьей базы. Вот опять, вот что у Дрима за мания? Че он два марика в бункер сажает? Да им же там скучно вдвоем. Еще какая-нибудь. Ладно, не буду про не право про нестандартную любовь рассказывать, это уже перебор. Вот. Вчетвером-то не вкатило бы такого. Так, русификатор, это через плеер только, когда голос говорит, только когда через плеер происходит что-то. Вижу письмо. Павел Белов. Серега, спасибо за стриме, смотрю тебя из Америки и радуюсь. Всему чату привет, русификатор. Спасибо тебе большое. Очень приятно, в Америку привет. Вот. Говорить Яндекс.Баба только через плеер, если это происходит. Вильгефорс. Пользуйся двойными щатиками. В гейме народа много, но тоже мало активный он. Гидра, 144 Дрим, 2-2 практически одновременно делают. Закупка минком, плюс атака на технику. Четвертая ЦЦшка пошла для посадки на 9 часов. Там овер наливает крип. Прошу прощения за офф-топ. Нужно за игрой следить. По рабочим 20... Нет, по рабочим разница в 10. Общий лимит на 30-ку гидра впереди. То есть боевого 20. Он в плюсе, это серьезно. 16 муталисков уже харасит. Это тоже серьезно. Все еще два марика здесь по счету сидит. Да не, уже русификатор закинул. Он PayPal просто думал, что оттуда говорит. Но не оттуда это происходит. Неожиданностью становится дроп для гидры. Вот этот Дрима на мейн. 6 мариков здесь просто изничтожают рабочих. 8 дронов уже минуснул. 13 дронов минуснул. По рабам равная ситуация становится. Да и минка до сих пор живая. Оверсир успеет выбить минку сейчас. Интересно, гидра до КД. На грани. Нет, не успеет. Сейчас еще один залп будет. Пошел залп. Минус еще 2 дрона. Идеальное оружие минка. Не сомневалась она, что нужно выстрелить. Выстрелила 200-200 по лимиту. Ну, боевого чуточку больше тирана за счет, естественно, меньшего количества рабочих. По грейдам 2-2 в 2-2. Хайва у Зерга пока нет, то есть 3-3 он заказать не может. А у Дрима третья атака заказана. Желательно бы армор сейчас заказать, чтобы вообще 3-3 было на 2-2. Хоть какой-то тайминг. 28 бейнов еще от гидры. Юсенс медивак на мейн очередной врывается. Спорка стоит, ну как-то кривовато. Минки уже с закупкой. Залпы пошли. Один залп. Второго не видно пока залпа. Минус королева. По марикам-то по своим. Куда это минка стебает? Беллинги закатываются. ЦЦшку нужно поднимать. Успевает Дрим. Великолепная реакция. Беллинги все вслиты в никуда. Только сенсор Тауэр они убили. Бесполезно. В остальном был это врыв. Потери не в пользу Зерга, естественно. Выходит Дрим в центр, выбивает крип. 3-3 грейды делаются. Ну, Беллингов, конечно, сейчас гидра вообще сейчас слил. Очень жестко. Да нет, как два норма. Просто почему-то Дрим так сажает именно. Но одну игру он уже из-за двух мариков проиграл. Было бы 4 совершенно другое. Там расклад был... Торе очень неплохо против мутки контролит. Здесь планетарка еще не готова. Рабочие вынуждены вычинивать в это время. Дрим тут чудеса сплита демонстрирует. Но все равно его гидра разбирает. Правда, по лимиту вровень.
И ЦЦшечка четвертая выживает. Продавить не получилось. 3-3 грейды делаются. Продакшн большой у Тирана. Ну, Зерга 3-3 тоже заказано только-только. И Ультралис Кеверн пошел. Выход в Ультралов сейчас будет. Ну, блин, у Тирана серьезная экономика. По два Тора уже строят. Ой, сейчас микс с масс с Торами будет. Очень тяжелый такой микс. Плюс мародера Марики. Ну, Ультралы. Тут тоже есть чем разобрать. Кстати, грейды на мех. Ну, плюс атаку первую я видел. Делается армор сейчас. То есть 1-1, наверное, мех получается будет. На четвертую собирается врываться Гидра. Сенсор Таур не восстановил пока на 9 часах Дрим. Пошел врыв на Бейнах, опять же. В этот раз планетарка не летает. Вот в итоге она, естественно, уничтожена. Линги на муви отдается, все отдается, восстанавливает Дрим ЦЦшку свою, 3-4, и пошла атака в центр. Много-много бейнов сейчас, по боевому лимиту 117 на 60, двукратное преимущество Дрима, идет он дожимать, третья атака готова, то есть и по грейдам сейчас преимущество будет, один Марик на 12 часах просто... Просто рвет рабочих сейчас, он их очень сильно ненавидит, он там их с автомата всех просто валит. Вы смотрите, как 5 уже завалил. Если выживет, надо к психологу будет обращаться, по ходу дела, так зверушек изничтожать. 6 замочил. Ну что, и в это время пуш на 3 часа со стороны Дрима, 3 Тора на хайграунде. А где же прирост Дрима? Био слишком мало, одни Торы здесь остаются фактически, но Торы там дэмэджа выдают очень много. Бейлинги взрываются просто пачками там какими-то. 166, 141, 4 Тора сверху, это все, что здесь есть. После Марика мародер сюда пришел, что за напасть на этой базе? Какие-то психи сюда прибегают, а вы помните, что... Среди мародеров, в отличие от риперов, ну, компанию я недавно проходил, всего лишь 23% людей, совершивших убийство, остальные все нормальные. Ну что же, атака идет, муталиски наламываются, торы просто их ликвидируют, моментально практически все, мутка падает, вся мутка кончилась, 129-128, лимиты очень близки, и может тиран улетать сейчас, потому что зергу нечем убить воздушных юнитов, марики отступают сейчас. По боевому ситуация ровная, 3-3 в 3-3, возможности ультралов добавить, естественно, нету у зерга сейчас, здесь есть бункер, зря сюда ловится гидра, дрим здесь, естественно, отобьется. Гидра развалился, по лимиту проседает вообще. Муталисков восстанавливает. 3-3 есть, ультралов нет. Печально. Так, смотрю, людей количество уже начало увеличиваться. Видимо, часть встает. Ну что же, на 30-ку лимита впереди сейчас Дрим, 40 по боевому. Нужно реализовывать эту игру ему обязательно сейчас. Ну что, опять эти злополучные 12 часов, это база. Так, здесь туретка падает, 12 часов здесь разбирают, просто марики, 11 дронов уже погибло, все рабочие и марики, все живут, как минка великолепно стебает еще. 187, 128, то бишь 60 преимущество лимита тирана, он идет в последнюю атаку уже дожимать, идет гидру. Ну что же. Залпы от минок, муталиски разваливаются, беллингов нет, точка в этой игре фактически поставлена, один из последних сплитов. Ну все, ГГ пишет Гидра, 2-1 Дрим, пока что достаточно легко после первой игры выглядит. Ну что же, еще одна игра и 3-1, если так, ну.
Ну, игры напряженные. Я думаю, что Гидра тоже сейчас может ответить какой-то интересной темой, может быть, не знаю, посмотрим. Может, у него есть, как говорится, козырь в рукаве еще. Ну что же, Кода. Кода, в принципе, достаточно балансная карта, но для мех тирана, например, вообще крутая. Если поделить можно, это всегда плюс. He's been an extremely solid and formidable Zerg that likes to push it into the later stages of the game. Against Dream, though, he tested his metal flare, and it wasn't enough. Sergius seems to have a little bit of a better record here against Jan on Coda. And I don't think that Hydra, like going back to what you were saying, I don't think that he needs to do something crazy in particular. I think he just needs to not make the same mistake that he was making here in particular. Okay. Sending his entire Mutec out on the top left-hand side to defend against one Marine, and then one Balder. That was like the winning move for him, which I don't think he even expected himself. Like if the Midas had been on the right-hand side to help and defend against those stores being picked up, against the Medivacs really helping there, I think Hydra would have been able to hold and he would have been in a better position than he was now. All right, well, it's time to get into it. Game number four here. Do or die for Hydra, a WCS champion of 2015. He's looking to keep his BlizzCon hopes alive. That's exactly why he moved over to the World Championship Series, to try and carry on glory throughout the entirety of the year. Spawning over the top left-hand corner, we have our Blue Terror representing SK Telecom T1. It is Dream. Going into this match with a lot of confidence. Said in the interview that when he saw that he was playing Hydra in round 16, he thought, oh, I've just won. Oh, great treatment. And spawning down at the bottom right hand corner, we have our red Zerg representing Root Gaming. It is Hydra. Hydra, all alike, is pretty confident. Somewhat confident, rather, but after that last game, it seems like confidence is not everything, and you need to play your absolute best if you want to beat somebody like Dream. And there were mistakes in that last game from him. Right, well, Dream here going to be opening up with a usual barracks in his base at least, so... Ну что же, четвертая игра Dream против Гидры. Пока предсказания мои сбываются по поводу Дрима. Напомню про конкурс Кибет. Условные ставки мы там ставили, все комментаторы, Каби, Алекс, я и Зерк. Не знаю, кто там остальные, как у меня пока из трех только одна срослась, где были не фавориты Зест и Фэнтези, они развалились в хлам. Ну а выиграл пока только... Кто там выиграл? Классик выиграл. Бьяла пока только. Ну и Dream здесь ведет. Но еще не вечер для Гидры. Нельзя быть уверенным здесь ни в чем. Ну что же, пул был первым сейчас заказан. И 6 лингов сейчас в продакшене у Гидры. Но Dream строит мариков, уже второй будет сейчас. Как лайф сыграл, ты можешь посмотреть, уже записи выложены. Кроме Полта Рейна, почему-то ГГ Плеер не записал, но на YouTube залито это тоже. Тоже будет скоро выложено, если там прав не предъявят, конечно, никаких там. Вот. Если предъявят, выходит эта игра потеряна, будет что-то печально очень. Ну что, марики выходят вперед. Ой, 6 лингов прибежали. Ой, бедные марики. Ой, бедный Dream. Ну как на ровном месте называется вот такую хрень делать? КСМ-ки спускаются, марики отошли. Начинается контроль, но марика моментально сгрызают линги. Ну и КСМ-ок они тоже убьют. Некоторые... Хотя, не, посмотрите, ни одной КСМ-ки не потерял Dream пока. Хороший контроль, мягко говоря. Хороший он демонстрирует. Какой-то крутой контроль КСМ-ками был. Вот. Pull 12 into 6 lanes. He sacrificed a lot of drone and economy here for this. I mean, the walker count is now even.
And Tan's about to get his second orbital here, which he just started, so not quite sure that was worth it at all here. Beholder в топ-10 мира, сколько зергов? Ну, нету никаких топ-10 мира, есть разные рейтинги по разным версиям, по ВЦС очкам, есть Power рейтинг на Team Liquid, есть на Алигулаке рейтинг, там вот турнирный, ладерный, и везде там разные позиции. Я думаю, сейчас примерно по расам там баланс на достаточно. Киная, какая еще Люся писала, какого бота? Мне вообще бзик бота откуда-то подогнал. Вот. Не знаю, он откуда его взял. Like it took him forever to finally add a spore and or even keep any units in the main. He never really did that in previous games, so this time around he's gonna need to do better here. And with a Roach one and an Evolution Chamber on the way here, looks like he might be going for a little bit of a Hyun-esque style. Yeah, which is very, very interesting. Hydra is going to mix things up a little bit here. So already, technically, yes, a Rotor at the front can help against Hellions. Great, thumbs up or whatever, things like that. But that's a pretty quick layer with plus one weapon starting for these Roaches as well. Прошу прощения, отвлекся. Ну что же, здесь у нас Роучи плюс один и лейер делает сейчас Гидра у Дрима Армори. Что бы это могло значить? Хеллбат Пуш похоже на то. Maybe it's time for a little bit of a cat's build here to try and get a score equalizer and teach TLO who's the more creative Zerg. And normally you expect the Hellions to at least poke up and see what's going on, but they didn't even. So right now he doesn't actually have full information as to what's going on. He will eventually, because he's obviously going to try and do something a bit aggressive with these units in the medevac. I think, okay, so you just mass roaches here, you crush this Hellbat timing, and then you go all in yourself. That could be one of the great things here that Hydra can do. Hellbats not do too bad against roaches at all. Ну что, Hellbat push пошел, роучей много. Ну, Гидра отбивается здесь, это очевидный абсолютно момент. Нужно забирать пару хеллбатов, лететь, пытаться рабочих, видимо, прохарасить. А чё хеллбатов-то не забрал? Мариков только забрал, Дрим. Странное решение. What could be happening here? I think he needs more than one bunker. He saw so many roaches with he hasn't seen the prolonged production. He needs a lot. So ну что, бункера добавляются сейчас Дримом. Собирается он отбиваться. Нужно вычинивать бункера. В это время что там, три минки, что ли, прилетает? Какой-то дроп на мейне у Зерга. Есть в бункере. Не знаю, что в дропе сидит. Может, Гелиона. Есть в бункере мародер, поэтому вынужден отступать. Сейчас будет Гидра. По рабочим Дрима больше. ЦЦшечка третья строится. 1-1 заказано. Не очень хороший расклад сейчас. Падает бункер. Нужно в новый садиться сейчас. Но здесь-то минки рядом. Так, минус один роуч. Заходит на муви сейчас... Гидра наверх, минки новенькие копаются. Куда рабочие-то пошли? Бункер вычинивай. Вычинивается бункер. Проблемы у Дрима, но я думаю, что критического демеджа он не получит сейчас. Нужно минки новые копать. Мародер и два Марика продакшн таков. Ну что, стимпачится Марик и Мародер, Викинг тоже сидит. Минки прям под роучи копаются, фокусит Гидра, фокусит. Или фокусит. Ну вы поняли. Что-то у меня уже совсем отключается голова. Минку зафокусил. Роучи бегают, хочет залп минки выманить, ничего не получается. По лимиту практически ровно, но зато экономика из РК обогнал. Сейчас 69-47 в итоге. По рабам, но по боевому-то тиран в плюсе. Полетел дропчик, понял, Киная. Ссылочку твою посмотрел. Первый раз вижу.
Чё он мне не написал, бы мне. Я как бы особо сильно не просил, просто сказали, можно там сделать, и сделали. Денег я никому никаких не давал. Может, конечно, бзик давал, но сомневаюсь в этом. Чё, пусть себе такого же сделает, как бы, чё, какая разница, там функции одни и те же выполняет. В чем там идея? Это бот, да бот, просто сообщение спамит определенное. Это же стандартная тема, как я понимаю. Ну что, Гелиончик мейн харасит сейчас. 58-68, пора-бам. Попытка дропа, 4 Марика, 2 Минки на третью базу. Минки копаются, Муталис какой-то вперед там полетели. Нужно Минки загружать, загружается Дрим. Как он грамотно время сейчас тянет. Викинг в это время оверов убивает в больших количествах. Миночки закопались. 2 штуки по муталискам. Залпы парабам. 8 рабочих минус. Как Дрим сейчас развел своего оппонента. Парабам вперед вырвался. Викинг свои функции выполнил. И восвояси просто улетает. Такое ощущение, что на форсаже. Потому что как-то уж как будто быстро летит. Но только такое ощущение. Вот. Просто спокойно он улетает. Гуфик, какой Абвер? О чем ты, дружок? Абвер спать пошел. Куда ж он делся-то? Висконт, он не стримит. Ну что, спорок добавляет у нас Гидра. Переход идет в милишные грейды. Первый коготь, второй армор делается. 2-2 заказал Тиран. Урабам 68-73, лимиты равные практически, то есть игра сейчас выходит в затяжную такую плоскость. Ну, если Дрим не будет сливаться сейчас как-то жестко вот на данной стадии, я считаю, что преимущество у него на стороне находится сейчас, и его нужно реализовывать как-то. Дропщики сейчас пошли. Муталисков у Зерга, я так понимаю, нет, муталиски есть, но где они? Непонятно, здесь минус линги. Нет фугасов, между прочим, неужели Дрим сейчас это не заметил? Зил поддержал ваш канал на сумму 100 рублей ровно. Доброе утро, черт побери. Доброе, ребят, спасибо тебе, Зил. Большое. ЦЦшка пошла очередная. Всем спасибо за поддержку, ребят. Очень приятно. Зилу отдельное спасибо тоже. Ну что же, 200 гидра, но тирана 186. Вот сейчас, знаете, реакторы стоят прямо на краю. Хищно муталиски накинулись на медивак. Сразу же уничтожили. На туретку моментально уничтожает. Дрим на стиме врывается отбиваться. Вот что мешает заказать туреток здесь? Пару. Посмотрите, реакторы. Все под ударом. Ну, прилетай, просто разоряй. На самом деле. Воруй, убивай там, я не знаю. Просто, ну вот. Так, много мариков здесь, муталиски не рискуют на этих наркоманов наламываться, хотя они там обколотые все уже, я не знаю, по 5 раз уже, и здоровья-то нет уже, такие, блин, сухие, бедненькие все. Минус медивак, минус марики. 196 дрима, 198 гидры. 3-3 Дрим заказывает сейчас, скоро выйдет вперед. 4 хаты у Зерга добывается, тиран на 4-ю только-только выходит. 5-ю занимает Гидра, не получилось отменить дропчиком. Боевого лимита Дрима больше, но здесь беллингов невероятное какие-то количество, штук, наверное, 40-50. Ну что, пошла атака, минки закопаны, сплит от Дрима. Беллинги заходят, как они жестко заходят, просто катком прокатились. Но много прироста у тирана, там минки сейчас хорошие залпы делают. Нужен еще более жесткий сплит.
Гидры больше, 165 на 100, на 100, там 9, по-моему, 110. В итоге после дозаказа 109 на 180. Сможет ли Дрим восстановиться, я не уверен. Ультралов нету у Зерга, поэтому если Дрим хоть какой-то лимит подкопит, думаю, есть шанс отбиться. Но 49 беллингов, 51 беллинг, это не шутки. Преимущество 70 лимита, ну, по боевому, кстати, не гигантское пока преимущество. Если Дрим отбивает вот эту волну, ему проще будет. Но эту волну будет ему невероятно трудно отбить. Беллингов просто миллиард, Кать сюда. Четвертая ЦЦшка уничтожена. Минки нужно копать. Минки копаются. Дрим, точнее Гидра, не заходит всеми беллингами. Сразу по частям заводит. Короче говоря, судя по всему, 2-2. И это действительно напряженная игра. Игра равных соперников, как и было под коэффициентом. Ничего не ясно. Ничего не ясно. В этой игре Гидра уверенно отыграл. His aggressive maneuvers if he wants them. And also this roach attack that we're seeing actually got a good chunk of SCVs that were initially not mining at all, yeah. And then eventually 12 or so died off during all of this. So it is a big blow to a Terran in this phase of the game. I'm becoming a big fan of this Windows 10 game DVR replay, and we need to have it every tournament. Get a quick recap like this. If anybody had to go to toilet, I guess you get to see what you missed a little bit. This is what happened, this is how he died, GG. Yeah. A lot of SCVs. I actually could have targeted a little bit better here. That's my TLO moment here in this game. Wow. Some of these SCVs were a little bit low. Ну что же, показывают повтор. Ну тут, конечно, суть не в начале заключалась. Хотя там тоже много событий произошло. Но вот после этого налома преимущество было жесткое. Да мать пошла, мама с Чарликом гулять пошла. Перед работой кошка ждет уже жатвы, но до Чарлика нельзя кормить, а то она его будет лезть к нему в чашку нюхать, и он будет рычать и за морду ее щелнуть может. Я сейчас подойду. А лучше мне не подходить. Не, Чарлик не жесткий, просто наглый кто-то очень. Попробуй-ка собака ест, погладить ее. Любая. Ты просто крысак, какие отмороженные сразу. У меня даже маленького в детстве, в деревне, такой Чарлика-подобный пес щелкнул за руку, ну очень больно. Уж какая-нибудь кость рядом лежит, то... Опасно это. Ну что, решающая пятая игра. Ну что, такой противоречивый. 1-8 у нас, ро 16.
Три пары кончились со счетом 3-0, и третья пара уже со счетом 3-2. 1-3-1. Так, сейчас. Ну ладно, двери в кружку маленько. Сидит там, блин, скулёша тут устроил, блин. Оп! Все, я вернулся. Кримен, нет, это последняя игра в этом Бо-5. А еще нас ждет одно Бо-5 после этого. Это Мару против Рога. Тоже ТЛЗ. Бзика, может, нет и бота, нет? Есть бот-то у нас. Нет, что-то... А, нет, Бзик здесь есть, наверное, и бот должен быть. Короче, хрен я узнаю. Что это вообще? Прошу прощения, ребят. Ну что, пятая решающая? Рискованно действует сейчас Dream, ставит ЦЦшку снизу, 14-ю, но, в принципе, погодите, нет, я вру, какая 14 ЦЦшка, это после барака ЦЦшка. И два газа заказано, то есть это а-ля браток олдскульный билд. Ну, он просто любил так играть, то есть это барак ЦЦшка без рипера. Ну, такой надежный билд, не знаю. Не самый халявный в экономике. Линги бегут вперед. Не, бота банить не будем. Пусть сидит. Бороздит просторы большого театра. Бухсит. Инъекции идут от Гидры. Пурабам по лимиту впереди. Вот это стандартная ситуация. Тридцать три, 24 пурабам. Вот как-то больше на стандарт похоже. Из двух баз я вот вижу сейчас Роуч Ворон. Очень подозрительный Роуч Ворон. Может быть, конечно, оборонительный. Похож чем-то он и на агрессивный. Очень похож билд Дрима, опять же, на Хелбат пуш. Но Хелбат ли это пуш, я не понимаю пока, если честно. Миллиончики лезут. Старпорт сейчас будет готов. Судя по всему, Гидра именно Хелбат пуш и ждет, поэтому Роуч Ворон такой ранний. Но если Роучи будет недостаточно и вне крипа они еще драться будут, можно Хелбат пуш законтрить. Овер рядом висит. И да, это именно Хелбат пуш, потому что армори пошло. Приезжают гелионы, видят все Дрим прекрасно. 8 роучей, закаем, а 8 роучей это много. Ну, парабан зато одинаково в данный момент. В принципе, если тиран увидит, что здесь делает зерк, то он может и не пушить-то особо, перейти в макро, к примеру. Так, там гелионы с лингами сталкиваются. Гидра обходит сейчас по краешку роучами вперед пошел. Запилен Беллинг Нест.
То есть Гидра идет пушить, Дрим сам идет пушить, но зерговский пуш, мне почему-то такое ощущение, что опаснее. Видит Роучи, отступает назад, блин, но здесь тяжко будет биться. Загружаются гелионы, дроп 4 гелионов, судя по всему, на мейн пойдет. Марики выгрузились, домой отходят, но Роучи-то уже почти пришли, в бункер даже некого посадить, жесть-то какая. Ё-моё, какой провал для Дрима, неужели он так дешево сейчас сольется? Бункер, нечего посадить, Марики в ловушке. Это не просто провал, это дичь. Просто на халяву все зерк принимает. Здесь гелионы врываются на мейн. Имеет место быть Харас. Ничего не получается у Тирана. Тиран сваливает уже наверх на хайграунд бункеров миллиард. А что в них сажать-то в эти бункера? Нехрен сажать. КСМ-ок нужно уводить часть, что и делает в итоге Дрим. На мейн уводит. Часть остается на второй. Уводят всех остальных тоже. Хелбатов затрансформируют, и пошли-то их через чертов оклик просто наверх. Ну, что там Дрим тянет-то? Хелбат встречает Бейнов, хорошо очень. Минка делает залп, но падает сейчас депошка. Заходит наверх зерк. Бункер пытается взорвать. Не так-то просто это сделать. Три мародера уже в бункерах сидят. Дрим, судя по всему, отбивается. Хелбатами, правда, не отконтроливает пока и... Не может зайти. А вот он пошел хелбатами. 20 КСМ уже слилось. Жесть какая. Линги дотекают. С лингами сделать нечего здесь. Роучи, точнее линги разваливают бункера. Мародеры падают. Роучи здесь. И судя по всему это 3-2 в пользу Гидры. И даже 4 хелбата ничего не решат. ГГ пишет Дрим. Ужасная игра от Дрима последней игры. Ну как ужасная? Нельзя говорить, что ужасная. Просто Дриму не повезло. Он вышел в пуш, не заметив, как Гидра пушит его. Вот если бы он вернул всех юнитов домой, он бы просто легко отбился там. Он начал бегать, не заметив Роуча, и развалился. Хорошая игра от Гидры. Все-таки статистика зарешала, но игры были близкие. Ну, в общем-то... Прогнозы мои ущербные оказались, то есть из 4 ставок одна только пока сыграла. Может, Мару еще сыграет, не знаю. I love overall that he seized the initiative in that last game. It really felt like everybody in those games, whoever was really putting on the more aggressive stance aside from game one, not that one, you know, they were seizing the initiative and just really putting on the pressure towards their opponents. Hydra does it again, and he's able to make it work. Let's go and hear from the winner himself over with Chobra. We wrap up the second to last match. Shadow of the day as Hydra moves on to the round of eight. Now Hydra. Ссылки опять открываются левые. I've been winning against him so many times when I was in CJ, so since when I was in CJ, so I was really confident before the game. Let's talk about that a little bit, because that's a huge thing that the community loves about you, is that Зил поддержал ваш канал на сумму 100 рублей ровно. Я объявляю боту войну. Смотри аккуратнее, а то у нас тут Алиса ведь есть еще. Девочка, она такая, сам знаешь, тут боты тебе войну б не объявили. Опасно это. Спасибо за поддержку еще раз. Фух, тяжковато что-то мне становится уже. Ну, остался последний штрих. Последняя осталась БО-5. Сейчас будет пауза, естественно. Делаю я стоп-старт, кстати говоря. Awesome to hear, and I know a lot of fans...